Всем привет! Сегодня я буду рассказывать про китайскую живопись. Китайская живопись отличается от европейской материальной, техникой и философии. У китайской живописи использовать рисовый бумага, тушь и краски. Основа для композиции у китайской живописи иероглифы. Построение композиции похожие на построение иероглифы. Каллиграфия и живопись э, очень связаны. Часто на, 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 работе есть и каллиграфия, и живопись. Философия китайского живописа. Это паранца Йин и Ян. Харонова и теплого, светлого и темного, активного и посрывного. Э, У китайской живописи есть два опасных э, техника сияи и, и компи. Сяи это быстрая техника на передач мыслей. Комби Это третинные работы. Художник можно очень долго рисовать. Основные жанры в китайской живописи это птица и цветы, гора, воды, людей и живот. Китайская живопись очень символичная все, что художник рисует, это что значит. Теперь я вам покажу техники сеи бамбук. Сейчас мы будем рисовать бамбук. Мы используем вот такая кисточка. Шесто волк и шесто газа. Шесто газа кисти больше подходит рисовать каллиграфия. Шестый блок больше подходит на китайской живописи. Сначала немножко макать душ. И чуть-чуть воду. И начинаем. Внизу, вверху. И между вот этой части добавить кости. И теперь я буду рисовать альестики. Альестики, как наши китайские иероглифы. Например, Жен, потом Жу, потом второй Жен. И вот так к стулу, и дальше. Раз. В принципе, несрочно помбок уже готовый, выяснил. Сейчас я напишу название. Это надо сначала посмотреть свою композицию, где лучше писать. Не любое место подходит. А это работа. Больше подходит э, справа в сторону. Например. Шанчук. И дальше написать, как-то и, конечно, в конце нужно ставить свой печать. У меня здесь есть разная печать йень Это отдельная джемма. обычно буду. Будущее я вам еще расскажу. Сегодня пока вот так. Поставить печать. И печать раз на форму, раз на счере. Не все подходят на все работы. А смотри, именно какой работой и используй какой то печать. например, вот здесь. Пока мы здесь, лучше или либо здесь, или либо в конце сюда ставить. Но я буду ставить сюда. Все. Один бамбук готов.